Вчерашний эпизод, он чем не то что нехороший, а драматичен, тем, что речь идет об одном из командиров добровольческих батальонов, которого я хорошо знаю, который хорошо себя проявил на передовой, под волновахой, это Янголинка, у которого, возможно, сорвала крышу. Так бывает на войне, знаете. И это тот сюрприз, который нам преподносит война, нехорошая. Он там имел некоторые намерения, в том числе атаковать э, э, другого командира, другого батальона, Андрея Белецкого, там, в том числе и меня, там, депутата Кожемяка, как все воды и так дальше. Есть такая проблема? Это вопрос. проблема там, не конкретного там, батальона или недобровольческого движения, это, кон это проблема человека, пришедшего с войны, нету политического флага или прошлых заслуг позволяющих сейчас э, внутри страны делать э, противоправные вещи. Потому что э, патриотизм не убежище и не защита от э, э, вседозволенности здесь.